Храп– распространенная проблема, которая влияет на качество жизни. Что же такое храп? Это вибрация мягких тканей носоглотки во время прохождения воздуха. Какие же причины способствуют возникновению храпа? Конечно, это лор-патология, искривленная носовая перегородка, аденоиды. Иногда способствует ожирение возникновению храпа, а также могут быть травмы лицевого скелета. И в то же время неправильный прикус тоже может способствовать возникновению храпа. А что же происходит, когда мы спим? Нижняя челюсть сдвигается назад, тем самым уменьшается просвет верхних дыхательных путей, и возникает вот это состояние, которое называется храпом. А чем может помочь стоматолог в этом случае? Изготавливается индивидуальная каппа или шина, которая фиксируется в полости рта в ночной период. Она слегка выдвигает нижнюю челюсть вперед, тем самым увеличивая просвет носоглотки и предупреждает состояние храпа. Приходите в Дентсовет, мы готовы вас проконсультировать и помочь. Конечно, мы будем решать эту проблему совместно с отоларингологами и с неврологами.